Воды, правда, уже осталось совсем ничего. Карася здесь просто море. Вот здесь. Это все карась. Жить ему осталось здесь дня 2, максимум 3. Чайки он шикует. Вот. Надо его отсюда просто выгребать. В речку, конечно, перевозить слишком накладно получится, далековато. Скину точку. Может, кому надо будет, приезжайте, набирайте, любители карасей, потому что жалко, весь подохнет.